сколько я помню вот это и а вообще чувствую что это... тише тише тише, тише, тише. Все, все Пробуем то же самое где я пришла волонтерили все волонтеры собирали на перцы на лекарства и сканируем заказы Видим, что все больше и больше нам заказывают таблеток от зубной боли. Ну и пришло понимание того, что мы чем-то не тем занимаемся. То есть вместо того, чтобы устранить причину этой зубной боли, мы занимаемся тем, чтобы локализовать как-то и уменьшить страдания от этой боли. Придумали такое название «Укроп Дентал». Назвали машину "Тризуб", зуб», потому что три члена экипажа зуб это привязано к стоматологии. Все вместе получилось три К сожалению, по большому. Не приняли участие в этом проекте ни ассоциация стоматологов, ни ассоциация наша там Запорожья. Это оказалось никому не нужно. я Тоже надо, но боюсь. вчера когда первый раз приезжала на ротацию, то вообще были шикарные условия, даже Кровать, диван был такой крутой с ортопедическим матрасом. Здесь, конечно, так. душ на улице. То есть вода, на улице, вода не всегда есть, поэтому условия терпимо жить можно. Познакомились с Игорем через фейсбук, созвонились, говорит, все, надо приехать. Собралась за три дня и приехала, ну это когда было первый раз. Ты, ты, <свят> тебе на удаление, мы на лечение. Да? Суббота, суббота. И стоматологи помогают, и передают, и финансово перечисляют деньги. Так что, в принципе, по материалам, по инструментам все очень классно. Достойные материалы, дорогие. Потому что не каждая даже клиника там, может позволить себе закупать материалы по такой цене. случайно второй раз ехал, побачил решили заехать, привезти, все Он ну, Дело в том, что не болит, но я бы лучше его вырвать, потому что Бывает, знаю, -то что -то что -то болит. Не доходит до смешного. Я прошу военного стоматолога, говорю, покажи мне заявку, что ты просишь у интендантской службы военной. Почему тебе это не дают? А у него в заявке материалы, которые уже ну, лет пять сняты с производства, которые не выпускаются. Либо материалы российского производства. Вот эти вот стандарты обслуживания, вернее, оказания стоматологической помощи писались какие-то там 70-е, 80-е годы и до сих пор они не переделаны, не пересмотрены. Можно создать такую простую, понятную модель стоматологического лечения военных, которые выложить вот так вот на руке и передать тем же военным, тому же государству. Но пусть это сейчас звучит, может быть смешно, но есть какой-то такой, условно говоря, чемодан, в котором подписано комплект материалов для стоматологов. И в этом чемодане лежит материалов, инструментов необходимых на 100 э, пациентов. Если это сделать один раз, то это будет работать десятки лет. Нет, мне надо без чтобы я посмотрела вообще, что-то Я сам не есть стоматолог. Ну вот. Но я в стоматологическом рынке уже около 15 лет. Для меня будет все очень просто для укомплектования такого чемодана. Но сами мы это организовать не можем. Для этого нужны. Ассоциации, это Министерство здравоохранения должно быть заинтересовано. Потому что у них другое видение проблем. Э -э нет обращений, значит нет проблем. А обращений нет потому, что нет стоматологической службы. Все очень просто у них. лекарства и лекарство, которое надо будет заменить через время, а ты в это время не приедешь, понимаешь? Я, ну, а ну, а ну, лекарство ну, будет... будет работать, мы не хотим сделать тебе хуже, мы хотим сделать тебе лучше. Да, да. Mm -hmm. <связываем> Хорошо, спасибо. А там если да? у тебя вопрос отрешится, даже в воскресенье созвонимся, мы тебе с понедельника уже пишем, в mm -hmm. Чтобы ты регулярно приезжал. И... А ты сам Потому что каждый, каждый визит это, это в час. Это, в понедельник, в среду. Сколько в день пациентов у вас? По-разному.

7-8. 8 консультаций. Давай, заходи. Давай, заходи, ты сразу решай. А я бегу, бегу, выдала. На ходу. Не все говорят как один, что им проще на передовой стоять, под градами лежать, чем сесть к стоматологу в кресло и полечить хоть один зуб. Между боями. Куда смотреть? Я же потерялась. Просто будь собой.